Мы продолжаем наш путь по геоданным. Туда не знаю куда. Вот интересно, тебе в лесу разговариваю по телефону, ты где? В лесу, что видишь? Ну, сосну, елку, что я вижу? Собакин. Кусакин. И куда? Чудеса, да? То есть они решили пойти как мы решили пойти как они, да? Да. Не, блин, они еще побежали, ну молодцы. Бегите, бегите, я по следам догоню, если что. И, блядь, поскакали. Нет, я люблю, конечно. Бег с препятствиями. Да иду, я иду, говорю, я по следам вас найду. Уж вас-то. И что, решил тут же меня подождать, да? Ой, старый я стал так лазить. Активный отдых зимой. Знаешь, я начинаю себя ощущать, как в том анекдоте про Чучу. Что вижу, то пою. Так я что вижу, то снимаю. Что, Дуся, жрать охота? Зубы точно. Зубы? Мы тебе сегодня вечером косточку купим. Папа обещал. Ну, пошли. Помнишь эту картинку? Это шерстяной волчара, который. Сколько можно по канаве мотыляться? Да ладно вам, идем, и на том спасибо. Так вот и вы. Ой, солнышко вылезло. Что мы тут нашли? Дуська. Дуська. Хвостик с кисточкой. А как там дорога называется? Куда мы должны выйти? Ай, ёшкин кот. Вот так вот всегда. Идем куда, не знаю, куда. Сейчас быстро мы вообще выйдем где-нибудь в МКАДу. У меня такое тоже было. Что вроде бы идешь на Литовский, нет, блядь, МКАД. Поздравляю. Вот хорошо, чем наш Битцевский лес хорош. Либо МКАД, либо Есенево, либо Чертаново. Ну, там еще это Битцевская канибаза. Ну вот все, ушуршали. Я же вас не догоню. Что ж вы делаете-то? Ага, я иду. И даже местами за вами. Как она тебя слушать начала? А то она что-то решила, что ты стоишь на ступеньку ниже в ее домашней иерархии. Сейчас она уже заебется, а я еще полон сил. Ну, не знаю, до Чертанова добежала она неплохо. И обратно. Ой, так, нам, то есть, вот туда теперь по дорожке? Или куда? Туда. Фу, ну хоть не по берещенной местности.
Я вчера свои боты выжимала. Я, кстати, подумываю на эту... Как ее звать-то? На весну купить резиновые сапоги для прогулок. А? Хорошее дело. Ну просто их мыть удобнее, чем мои вот эти. И они не промокают, а эти промокают, когда сильно долго по лужам шлепаешь. Я вам ботинки ночью помогу. Слушай, ну кожа, она все равно мокнет. Да. Так или иначе. Дуся. Дуся. Что, она поняла, что в той стороне дома надо валить туда? Блин, знала, что будут такие забеги. Я поделась несколько полегче. Я оделась с расчетом, чтобы не замерзнуть. Дуська. Не, забавно так. Маленькая еще, вырастет. Торта была, по-моему, такого же размера, уже взрослая, а это еще подрастет. Ей надо ошейник, наверное, пошире купить, чтобы всякие там истерящие понимали, что это не дикий волк, домашний. Ну, если отпускать. Эй, что такое херня? Да, прохожих мы любим. Нам все интересно, до всех понюхать, всех обнюхать, особенно еще в сумках проверить. Как же мы без этого? Так, вообще где? Перекресток, да и куда? Вон туда и туда. Отлично. Ну, короче, мы туда и туда. Мы пришли. Всем спасибо.